Bittrex — это крупная компания, в которой каждый сотрудник — это личность, тебя слышат. И мы все всегда общаемся на «ты», это не важно, ты генеральный, ты разработчик, в целом мы как бы одна большая такая команда. Потому что мы хотим создавать что-то ценное и нужное людям. Чтобы на вопрос ребенка, чем ты занимаешься, можно было объяснить, в чем смысл и польза всего, что мы делаем.